А эта неделя, она богата заявлениями США, в частности, также появились новые детали по Каховской ГЭС. Это экологическая и человеческая катастрофа. Спутники США засекли на плотине Каховской ГЭС взрыв непосредственно перед ее обрушением. Об этом пишет Нью-Йорк Таймс, ссылка на источник в Белом доме. При этом разведслужбы США до сих пор не имеют убедительных доказательств, чтобы однозначно определить виновного в инциденте. Вот как бы вы оценили ущерб этой катастрофы и кому разрушение Каховской ГЭС было выгодно? Я вам как-то говорил, что я не сторонник наряжаться в экспертов и делать из себя вид всезнайки. Я знаю то, что я знаю, то, чему меня учили и чему я научился сам. Но я не специалист в военной стратегии, в военной тактике. Моя задача в армии, в Минобороны была сделать так, чтобы там красти не было можливости. И мы это сделали. И ярким свидетельством этому и доказательством является то, что как только Майдан произошел, то, что мы сделали, помножили на 0, отменили немедленно. Это и есть доказательство качественности и правильности моей работы. Так вот, я не буду на себя напяливать колпак специалиста в военной стратегии и не отвечу вам на вопрос, какой военной стороне это выгодно, российской или украинской. Не буду. Но я профессиональный прокурор, и меня учили уметь доказывать. Задавать вопросы, внимательно слушать, наблюдать. Ну и самое главное, во главу угла ставится всегда, кому выгодно. Я отвечу таким образом. Не секрет, что Крым получает воду оттуда. И для крымчан, и для Крыма очень важно, чтобы вода была и стабильно была. И, кстати говоря, еще за несколько лет до сегодняшней войны я говорил о том, что тогда еще Порошенко верховодил, они то перекрывали Крыму воду, то открывали, типа, а вот мы так сделаем. Я тогда еще говорил, это 18-й год, по-моему, был, что, ребят, вы добалуетесь, они просто зайдут оттуда и заберут это водохранилище, заберут этот канал, потому что для них это жизненно важно, для тех, кто живет в Крыму. Хорошие, плохие, не важно. Важно то, что вы рискуете. И после начала 22 года все, собственно, так и произошло. Зашли, забрали. И вода в Крым пошла беспрепятственно. Так вот, верить в то, что им выгодно разрушить плотину для того, чтобы в Крыму не было воды, по-моему, может только идиот. Это первое. Второе. И ООН, и турки недавно предложили немедленные следственные действия, следственные комиссии международные туда, в эпицентр этого разрушения, для того, чтобы понять, что произошло. Был ли это взрыв изнутри, были ли это попадания чего-то, была ли это собственная диверсия, была ли это не собственная диверсия. И тут же эти предложения, на мой взгляд, достаточно здравые, были отвергнуты. Причем отвергнуты нашим командованием, нашим президентом, нашим правительством. Более того, министр иностранных дел Кулеба очень так резко в адрес Эрдогана сказал, типа, иди отдыхай. И вообще зачем так делать, тем более с Эрдоганом. Он человек очень памятливый, и, если я не ошибаюсь, Турция помогала Украине и помогает. Но это уже вопросы в наших министрах иностранных дел, у нас один другого краше. Тогда вопрос возникает, что вы боитесь? Наоборот же это правильно. Вы же говорите, что это сделала Россия. Прекрасно, давайте срочно международные комиссии туда и доказывать, что это вот очевидно, что это сделала Россия. Нужно, если вы так говорите. Этого не делается. Более того, этому не дают возможность сделать. Это на определенные сомнения наталкивает. Это 2, 3. В чем проблема сегодня для нашего президента отстаивать свою точку зрения? Есть знаменитая фраза в фильме «17 мгновений весны». «Малая ложь рождает большое недоверие». Все помнят ситуацию с ракетой в Польше, которая там упала, и как он тут же выступал и рассказывал о том, что это российская ракета. Даже Байден уже сказал, что ж мы его только будем слушать. Причем здесь он. Начали разбираться, оказалось, нет, украинская ракета. А наши до конца отнекивались, придумывали какие-то дикие версии. Но ведь на это посмотрел весь мир. Ведь весь мир понял, почесал голову и подумал, мы тут были на грани ядерной войны из-за этого эксцесса. И нас подставил один человек или там несколько человек. И мир зачесал голову, и с того времени, я думаю, многие не верят тем официальным версиям, которые транслирует наша власть, наша пропаганда, наш президент. К сожалению, для Украины не верят. И именно этим объясняется достаточно сдержанная реакция Запада
по поводу этой ситуации, и тем более сдержанная реакция ООН, турков. То есть они не готовы говорить наверняка и поддерживать нашу версию, украинскую версию о том, что это сделала Россия. А подкрепляется их позиция вот теми двумя пунктами, которые я привел выше. Повторюсь, все боссы западные, в том числе или в первую очередь, помнят ситуацию с ракетой в Польше. Такие вещи не забываются. Нельзя дурить союзников. Они верить потом не будут, это опасно. Лучше всегда друзьям и союзникам говорить правду. Или как минимум полуправду, а не откровенную ложь. В данном конкретном случае была допущена стратегическая ошибка. Почему стратегическая? Потому что ее последствия президент видит и сегодня, или должен видеть. И уже это очень сложно изменить, кстати говоря. Потому что каждый будет всегда думать, а вдруг опять ракета, вдруг опять наврал.